На мой взгляд, идет ну, довольно неприкрытая война, объявленная государством своему собственному народу. Изымаются деньги у населения путем завышения тарифов, путем завышения цены на газ. Я уверенно утверждаю, что НКР и ЭКУ монополиям, и это делается повсеместно. Жители каждого города, благодаря рощерку пера руководителя этой комиссии национальной, платят лишние деньги монополистам, тем э, предприятиям, которые поставляют тепло э, в города. А чему держава Петры монополисты? Я думаю, что здесь э, просто идет дележ денег. Публичный аудит посчитал, что э, за этот год, потратив 30 миллиардов на закупку газа для производства теплоэнергии, монополии заработают э, сверху где-то 40 миллиардов гривен, вернув себе эти 30. То есть это довольно прибыльный и выгодный бизнес. Представьте себе, вы заходите в город, давайте возьмем суммы, теплосети вам отдают практически в бесплатное пользование. Тепло... А чему безкоштовно? что? там же суммы выплачиваются за него в договоре, сколько там? А, если я не ошибусь, порядка 300 тысяч в месяц. А цифры, которые mm -hmm. я вам назвал, давно-давно перевалили за десятки миллионов гривен. Уж не выгоднее ли данный бизнес содержать территориальной громаде самостоятельно. А почему? Ответ, наверное, прост. Сращивание корыстных интересов представителей власти и бизнеса то в целом замкнутое коло, Місцева влада, государственные установы, монополисты. они все объединились против споживателя, против да, громадины, да. да? Дело в том, что по нынешним правилам, а эти правила, к сожалению, устанавливает нынешняя не конституционная НКР комиссия НКРЯкову, получается, что потребитель абсолютно беззащитен, абсолютно. Национальная комиссия, повторюсь, вместо того, чтобы защищать потребителя, она ради этого была создана, она наоборот подыгрывает не в его пользу. И, подыгр... И этот подыгрыш э, высчитывается миллиардами. Это довольно крупный пирог, вкусный пирог, и я так понимаю, там участников хватает. Законодатель не предусмотрел защитника для э, потребителя. Между тем, европейское сообщество требует от Украины внедрения такого института, как омбудсмена потребителя, то есть того защитника, mm -hmm. который будет представлять сумчан либо нас с вами киевлян в спорах с монополиями, с которыми один потребитель, ну выдержать войну никак не сможет. Более того, этот институт Заставит монополии защищать свои тарифы, цены перед этим самым омбудсменом. То есть они будут доказывать нам, что это правильная цена. Я буду так совершенно высада, верно, да? что она обоснованная. Да. Если этого не сделать, то ситуация будет продолжаться, наверное, до самого бедственного положения.